Привет, дорогие друзья! Немножко запоздавшее видео Лада Веста, стук подвески. В прошлом видео я показывал то, что гремят суппорта в направляющих. И вот дошли руки, появилось у меня время устранить этот стук, появилась смазка определенная для этого дела. Вот. И сейчас я расскажу, что, как я буду делать. Всяческие пружинки, которые рекомендуют подогнуть, поставить, дополнить. Все это дает перекос направляющих суппортов. Соответственно, выработка неравномерная, с последующим износом и заменой этих, как минимум, направляющих суппортов, которые в ремкомплектах не поставляются, только в сборе с суппортами. Вот. Ну что ж, предлагаю вам посмотреть комплект инструменты, принадлежности и прочую лабуду для этого дела. Для проведения этой работы нам потребуется баллонный ключ 17, головка 18. Ну, надо было додуматься поставить не 17, не в 19, а именно 18. Болты головка 18, с резьбой 12, шаг 1,25. Конечно, резьба чуть мощнее, чем на предыдущих моделях АвтоВАЗа. На суппортах там был 10, 1,25. Здесь 12, 1,25. Но головка болта 18. Конечно, некоторые могут столкнуться с такой проблемой, что ключ надо будет найти или что-то такое. Будут крутить головкой 19, посшибают все грани. Вот, головка 18. Шило, отверток и, собственно, сама смазка для сильно нагревающихся деталей. Медная паста предназначена для сильно нагревающихся деталей, таких как резьбы коллекторов, выхлопной системы, резьбы различных датчиков на выхлопной системе. Вот, для сильно нагревающих деталей. Также она для суппортов, так как суппорт греется чуть меньше, чем выхлопная система, полностью глушители и все остальное. Вот. Это вот небольшой, так сказать, джентльменский набор инструментов. Собственно, потребуется также домкрат, ну и сам чудо-автомобиль. Ну, как выглядит подвеска и все остальное, это как бы в данный момент вторично. Вентилируемый диск, суппорт. Чтобы снять суппорт, нам нужно смазать вот эти направляющие вот под этими резинками. Здесь ходят они. Чтобы снять суппорт, нужно открутить вот эти два болтика, вот, которые я говорил, 18 грань. Вот эти два болта. Я их уже открутил. Они посажены на фиксатор резьбы. Откручиваются довольно-таки плотно. Желательно при обратной сборке использовать фиксатор резьбы, только не красный, а синий. Красный очень жесткий. Потом отворачивание становится очень таким трудозатратным. Можно даже и как бы не отвернуть. Отвертком выводим колодки из своих посадочных мест, из пружин. Так, теперь, дабы нам не порвать вот эти резиночки, мы их снимаем со своих мест. Вот. Далее вытаскиваем, половиним, так сказать, суппорт. И, о чудо, что мы видим? Черненькая смазочка, уже как бы с выработкой.
Здесь вот уже смазочка, она имеет черненький такой цвет. А вот тут вот она белая. Вот тут она белая. Этот циатим, он должен быть беленький. Вот. А это черненькая, значит, уже пошла выработка у нас здесь. От того, что какой-то люфт есть, зазоры и люфты. Вот, снимем вот эту резиночку. И видно, что вот тут вот она беленькая смазочка. А здесь вот уже черные. Странно, почему машина новая, а руки грязные. Вот, напомню, что мой автомобиль на данный момент проехал 3500. Вот, видео не для слабонервных, для тех, которые очень трепетно относятся к девственности своему автомобилю, в частности, дилерскому обслуживанию, гарантии и всему остальному. Можете обсудить это, конечно, но я этого не боюсь. Вот, тут вот уже ржавчинка пошла, как хорошая такая наступица. Здесь вот тоже ржавчина. Вот. Теперь что делаем? Удаляем эту смазку, закладываем смазку, жаростойкую медную смазку, и собираем обратно. Вот такие вот беленькие, чистые, пока еще без выработки, но уже блестящие полосочки пошли, то есть вырабатываются. Трехгранные здесь, для того, чтобы воздух выходил из, так как тут отверстия глухие. Здесь глухое отверстие, чтобы воздух выходил оттуда. Вот, сейчас мы очистили и будем смазывать нашей медной пастой. Для лучшей эффективности, чтобы воздух не зависал, для чего нам нужно было шило. Шилом поднимаем вот этот пыльник. Вот так вот немножко. Раз, чвирк, оттуда выходит лишний воздух. Нужно выпустить воздух из-под пыльников. Вот. И все это собрать. При выпускании воздуха у нас вылезло некоторое количество смазки, которое, многовато мы положили. Вот, возьмем эту смазку и помажем вот эту ступицу. Вот так. Хуже не будет. А то плотновато слишком. Коррозирует. И потом плохо снимается колесико. Вот. Также с этой стороны. Теперь нам нужно поставить колодки на место. Вот таким вот нехитрым способом. В пружиночке. Чертовски неудобно одной рукой. Вот. Одна. И, соответственно, вторая. Вот так вот. Заметим, одной рукой. Ну вот, собственно, работа проделана. Все сделано. Выпущен воздух из-под резинок. Вот. И суппорт не болтается. По крайней мере, не стучит. У него есть определенный люфт. То есть колодки ослаблены, люфт есть не чуть-чуть. Вот, ничего не стучит. Ну, ходовые испытания, так сказать, покажут. Вот. Меня еще удивило немножко. Раньше была реклама «Волга, ты меня удивляешь». Сейчас, можно сказать, «Веста, ты меня удивляешь». Вот в этом месте отверстие, рабочий цилиндр. Я не знаю, для чего это. Сборник охлаждающей жидкости в мокрую погоду или чего. Пыли, грязи. Но факт остается фактом. Колодка, рабочий цилиндр, поршень рабочего цилиндра. Между ними вот такое отверстие. Ну, где-то порядка миллиметров 6. Вот здесь по центру.
Вот. Да, интересно, конечно. Вот. Ну, как-то вот так. Теперь собираем, ставим колесо и ходовые испытания. А пока, всем пока. С вами был гараж 68 VIP. Всего доброго, удачи. Не судите строго, наш автопром, хороший автопром. Иномаркам многое прощается. Тот же самый грохот суппортов я делаю по принципу, я делал уже это на автомобилях Nissan Almera и прочих японских машинах. Тот же самый грохот суппортов, та же самая смазка, набивается направляющий, остается пленка, она плотная, остается плотная при любой практически температуре, держит зазор и стук суппорта пропадает. Это уже практически доказано, так что рекомендовать, советовать не буду. Я делаю так, как мне удобно. И всем привет, кто сильно страдает о гарантии своего автомобиля. Такого вам в автосервисе делать не будут. Конструктивные особенности, не более того. Все, всем пока.